на территории Донецкой области на 22 постах, блокпостах, стационарных пунктах по обеспечению безопасности дорожного движения оказания помощи людям несут службу сотрудники полиции несут службу на протяжении уже двух лет, то есть фактически уже привыкли к той ситуации, которая постоянно здесь происходит на территории проведения антитеррористической операции, но вообще загорели на территории Донецкой области. Мы постоянно стараемся держать их, э, обучать, держать их своего рода в тонусе, чтобы они были готовы к отражению нападений. Просто... Что происходит? Первое, что вы подумали? Не знаю, не могу вам ничего комментировать. Вы, вы просто упали на, на землю, да? Я, и... да, убежал. Как вы думали, кто это? Террористы, бандиты вот Я и... ничего не думал. Я думал, что мне может быть кранты. Сегодня мы здесь на посту по обеспечению безопасности дорожного движения Мангуш провели своего рода учение. По легенде, сотрудники, которые здесь несли службу, не знали, когда, в какой период времени будет осуществлено нападение какой именно стороны, с одной либо с другой. Они знали, были осведомлены, что это произойдет. Здесь находятся все начальники территориальных отделений и отделов Мариуполя, Волновасского отдела. Для чего? Для того, чтобы смотреть эту ситуацию и потом ее разобрать. Произошло нападение. Напали буквально с двух сторон, прибыли две машины, остановились и совершили нападение на сотрудников полиции с целью завладения оружием. Исходя из той ситуации, которую мы все наблюдали, мы четко понимаем, что из всех людей, сотрудников полиции, которые здесь находились, реально оказалось сопротивление только один человек. Можно говорить, что все-таки есть ошибки, продолжают сотрудники их делать. Но я думаю, вот на это и направили наше учение, чтобы мы выявили сейчас, буквально со всеми руководителями территориальных подразделений, мы разберем эту ситуацию. И они вернутся в свои подразделения, будут обучать, заниматься прежде всего обучением своего личного состава. Допустим, остановился, остановилась машина, он подходит, сотрудник, второй сотрудник смещается, либо вперед контролируя весь, весь салон, либо смещается назад, становится по свой раз, контролируя салон сзади. Сотрудник и начинает общаться. Первое, что он при подходе, посмотреть, сколько по возможности в автомобиле сидит людей. Если это один человек, значит один. Если два, значит два. Они должны уметь обращаться с оружием. Как у нас зона АТО, да, здесь уже ну, полиция, это уже больше, чем полиция. Тут уже полиция наполовину, он как военный, уже ну, не просто полицейский. Они подвергаются каждый день какой-то опасности, риск очень большой. Да? Там, группы, там, военные, там, еще какие-то ситуации. Ну, видите, да, как показывает практика, что происходит там, в Днепропетровске, да, как бы у нас здесь было там 23 февраля, когда на бойцов Сокола расстреляли тоже диверсионная группа, которые тоже были подготовлены. Внезапно всегда дает плюс. Вы же поймите, да, человек, который работает внезапно, группа на их стороне момент неожиданности, поэтому они всегда сработают лучше, чем те, которые не ожидают. Но Люди постоянно должны быть в готовности, не просто там расслабленными и привыкшими, просто ну понятно, там монотонность работы, там усталость сказывается всегда, потому что ну, полиция работает в очень тяжелом режиме, в очень тяжелом режиме постоянно там выходных мало и ну, время такое сейчас, вы понимаете, да, и наша область как бы непосредственно находится на территории АТО, поэтому сложнее. Вот и все, как бы. Просто людям надо, людей надо подготавливать в большей степени, подготавливать. И люди должны сами относиться к этому серьезно, не просто халатно там а подойти к этому серьезно. В любой момент может случиться что-то там. Один может работать всю жизнь и а не раз нависать. Один придет через год, ну, ему придется применить оружие.